Prav lepo pozdravljeni vsi skupaj še v imenu lektorata slovenščine na Moskovski univerzi Lomonosova. Jaz bom govoril po slovensko, saj imam tukaj ob sebi študente, ki že toliko vladajo slovenščino, da me lahko tudi prevajajo in da vi slišite slovensko besedo tudi v Moskvi. Добрый вечер. Я рад приветствовать вас здесь от имени лектората славянского языка в Московском государственном университете имени Ломоносова. Я буду говорить по-словенски, поскольку здесь рядом со мной студенты, которые уже достаточно хорошо владеют славянским, чтобы мне помогать, а также для того, чтобы вы слушали славянскую речь. Jaz sem zelo vesel, da smo se zbrali tukaj ob 100. obletnici smrti Ivana Cankarja. Skratka, v letu Ivana Cankarja, ki poteka v Sloveniji. In prav lepo se zahvaljujem Centru slovanskih kultur in vodi tega centra, gospe Juliji Sozini, za vso podporo in da smo tudi takole začeli z okroglo mizo, sedaj predstavitvijo te knjige, ki jo bom predstavil in jutri še potem pika na i dokumentarni film o Ivanu Cankarju Cankar. Я очень рад, что мы собрались здесь все вместе в рамках празднования 100 лет со дня смерти Ивана Цанкара. И хотел бы выразить благодарность Центру славянских культур и лично Юлии Созиной, благодаря которой мы собрались здесь все вместе. Уже прошел круглый стол, сейчас будет презентация, а завтра мы будем смотреть документальный фильм «Цанкар». Jaz prihajam z Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik, ki deluje na Univerzi v Ljubljani, filozofski fakulteti. In sem tukaj sedaj drugo leto kot učitelj slovenščine v Moskvi. Predtem sem bil 8 let in pol na univerzi v Bukarešti in še en semester predtem na Poljskem v Bielski Białej. Я являюсь представителем Центра славянского языка как иностранного в Люблянском университете на философском факультете. Уже 2-й год я являюсь лектором славянского языка в МГУ имени Ломоносова. До этого я 7 лет работал в Бухаресте и перед этим 1 семестр в Бельской Бяле. En od dejavnosti Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik, tudi nekako takole izgledajo naša delovna uniforma, je tudi program Slovenščina na tujih univerzah, v okviru katere sem jaz tukaj v Moskvi. In zelo velika mreža je že po svetu teh naših lektoratov, kot vidite, 61 lektoratov slovenščine na univerzah po svetu v 25 državah. Preko 2500 študentov študira slovenščino ali se jo kot fakultativni predmet uči. In diplomo je možno pridobiti kar v 27 državah po svetu. Один из видов деятельности нашего центра — это славянский язык, программа «Славянский язык» в зарубежных университетах. Как вы видите, за рубежом есть уже 61 лекторат славянского языка в университетах 25 стран. Славянский язык за рубежом изучают более 2500 студентов, и как основная дисциплина славянский язык представлен в 27 странах. Da pa se ne samo učimo na univerzi, v učilnicah, samo poslušamo predavanje, se lektori na tujih univerzah in tudi učitelji, ki so z nami na tujih univerzah, trudimo organizirati tudi obštudijske dejavnosti, ali samostojno, ali pa kot projekt.
Мы не только преподаем славянский язык, мы это лекторы и преподаватели славянского языка, мы также стараемся организовывать какие-то другие мероприятия в неучебной деятельности, в том числе различные проекты. In kot vidite tukaj na tem diapozitivu, že od leta 2005 potekajo tudi takšni skupni projekti Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik pod skupnim imenom Svetovni dnevi. И как вы видите на экране, 2005 года мы организуем совместные проекты под общим названием Всемирные дни. Tukaj gre za to, da študentje pridobivajo izkušnje ali s prevajanjem, potem pomagajo pri različnih organizacijskih zadevah in s tem projektom širimo slovenski jezik, slovensko literaturo in nasploh slovensko kulturo tudi širše, ne samo v okvirih učilnic, univerze, ampak tako kot smo danes tukaj, tudi širši publiki predstavljamo to naše delo, slovensko kulturo, jezik in tako bližamo kulturo v vsaki državi posebej in potem tudi lektori in vsi skupaj študentje smo na tak način nekako povezani med seboj. V rokah teh projektov študenti zanimajo prevodami ali pomagajo pri organizaciji meroprijatij. Причем в этих проектах задействованы не только студенты в каких-то аудиториях, но участие в них принимают также и обычные люди. Таким образом, мы пытаемся как-то распространять славянскую культуру, и также эти проекты помогают нам, лекторам, поддерживать связь. До летос je bilo таких проектов, как видите, tukaj под naslovom Svetovni dnevi, že kar 8. Začeli so se že leta 2005, jaz bom samo na kratko, do letošnjega projekta Svetovni dnevi samo v kratkem naštel, da boste dobili nek uvid, s čim smo se že ukvarjali na teh projektih. Как вы видите, с 2005 года было уже организовано несколько таких проектов, и сейчас я вам кратко их представлю. Torej, leta 2005 so bili svetovni dnevi slovenskega filma. Širši publiki smo na lektoratih predstavljali, torej tukaj že vidite filme slovenske. Projekcije so bile, nekateri na nekaterih lektoratih so tudi podnapise že napravili. В 2005 году были организованы Всемирные дни славянского фильма, в рамках которого широкой публике были показаны несколько славянских фильмов, а также студенты помогали при переводе субтитров. Leta 2006, torej nekje na dve leti, so taki veliki skupni projekti Centra za slovenščino kot drugi in tuji jezik. Pa je bila ideja, da slovenski literati gredo po lektoratih po svetu. Tako v Moskvi je bil leta 2006 gost Tone Pavček in v Sankt Peterburgu, če se spomni še, Drago Jančar. В 2006 году проходили Всемирные дни славянской литературы. В рамках этого проекта славянские литераторы посетили лектораты по всему миру. Так, например, в Москве в 2006 году был Тоне Павчек, извините, а в Петербурге Драго Янчар. Potem leta 2008 smo imeli projekt Svetovni dnevi slovenske literature na filmu. Torej, med 1. in 5. decembrom smo tukaj predvajali filme, ki so nastali po neki knjižni predlogi. Študentje in širša publika so se tako lahko seznanili s tem delom slovenske kulture. В 2008 году проходили Всемирные дни славянской литературы в кино. В рамках этого проекта были представлены экранизации различных славянских произведений, с которыми знакомилась широкая публика. Leta 2010 Svetovni dnevi slovenske literature.
Об этой приложенности мы в Любляне на центру издали толе антологию «Содобне словенской литературы в словенщине». И поновно сосе такрат на тем проекту легко студенти же преискусили в преваянию. Ko je potekal, ko so potekali v tistem tednu svetovni dnevi, so lahko smo vabili na lektorate tudi razne ustvarjalce iz te antologije, bili so literarni večeri in tako naprej. В 2010 году прошли Всемирные дни современной славянской литературы. В рамках этого проекта в центре в Люблянском университете была издана антология современной славянской литературы. Студенты также помогали при переводе этой антологии. Зело занимил и вкрати туди зело напорен, ампак с красными результатами проект был потом лета 2012 Световни дневи словенского документарного фильма. 9 документарных фильмов смо избрали и študenti so prevajali podnapise za te dokumentarne filme in tukaj vidite številke. Torej, kar 9 dokumentarnih filmov, 99 prevodov filmov v 21 tujih jezikov po svetu. Torej, krasna mreža. В 2012 году прошли Всемирные дни славянского документального фильма, довольно интересный, вместе с этим трудный проект, в рамках которого были переведены 9 документальных славянских фильмов на 21 иностранный язык. Ja, и потом лета 2014, Световни дневи славянского языка. Ob teh dnevih pa je nastala takšen jezikovni priročnik Žepna slovenščina, prav tako v 22 tujih jezikih. Torej, študenti so se lahko preizkusili spet v prevajanju in potem v tednu svetovnih dni so bile predstavitve, razne igre in tako naprej. В 2014 году прошли Всемирные дни славянского языка. Тогда была издана двуязычная книга «Славянский в кармане» с переводами на 22 языка. Тогда студенты также могли поучаствовать в переводе. В рамках этих Всемирных дней проходили различные презентации, встречи и игры. Potem ponovno čez 2 leti, leta 2016, Svetovni dnevi slovenske kulture. V okviru tega projekta pa smo lektori, torej učitelji slovenščine po svetu, se zbrali v takšne delavnice v Ljubljani in razmišljali in potem naredili materiale o slovenski kulturi iz različnih področjih, ki jih lahko uporabljamo potem pri predavanjih, pri izvedbi vaj na fakultetah po svetu. Tudi teden, ki je bil posvečen torej Svetovnim dnevom slovenske kulture med 3. in 9. decembrom 2016, na lektoratih so se takrat dogajale tudi različne prezentacije, predstavitve teh gradiv, ki so dostopne interno, nekaj malega pa tudi torej, za širši publiki. В 2016 году проходили Всемирные дни славянской культуры. Тогда же прошел мастер-класс в Любляне для лекторов, в рамках которого были подготовлены различные материалы, которые лекторы и преподаватели могли бы использовать для преподавания славянского языка. Эти материалы доступны как студентам, так и более широкой публике. И в рамках этого проекта проходили также различные презентации. In kot naročeno, že čez 2 leti se je potem napovedovalo leto 2018, ki smo ga takole dočakali kot Cankarjevo leto. In že v prejšnjem, torej lanskem študijskem letu, leto 2017-2018,
sta profesorici na filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani, Alojzija Zupan-Sosič in Mateja Pezdirc-Bartol, izbrali oziroma naredili izbor Cankarjevih besedil. In ideja je bila, da bi to, ta besedila na lektoratih, kjer se študentje lahko učijo, študirajo slovenščino, prevedli kar v največji meri. Ну и, наконец, в 2018 году, который объявлен годом Ивана Цанкара, проходят Всемирные дни, посвященные этому писателю. И в рамках этого проекта профессоры в Любляне, Алоизия Зупан-Сосич и Матея Пездирц-Бартл, выбрали произведение Ивана Цанкара для антологии его произведений, которая также должна была быть переведена на разные иностранные языки. И этим студенты занимались в прошлом учебном году. И тут результат всего этого, посмотрите. Это антология литературы Ивана Цанкара с переводом туе языке. Ну и вот результат, как вы видите, это антология произведений Ивана Цанкара с переводами на иностранные языки. Космо таколе штели. 218 prevajalcev, torej študentov, po vsem svetu je sodelovalo pri tej antologiji. Kak mi posčitali, 218 prevodčikov prinimali učestje v sazdanju tej antologiji. Besedila so prevedena torej v 21 jezikov, sodelovalo je pa skoraj 60 tujih univerz. Тексты переведены на 21 иностранный язык, и участие в этом переводе принимали 60 зарубежных университетов. Tudi ruski jezik ni izjema. In jaz bi se sedaj na tem mestu res iz srca zahvalil vsem sodelujočim pri tej antologiji, in sicer tistim, ki so prevedli besedila v ruski jezik, v ruščino. In sicer so bili to študentje Moskovske univerze in študentki Peterburške univerze. Ну и русский язык, конечно, не исключение. И здесь я хотела бы поблагодарить всех, кто принимал участие в переводе этих произведений на русский язык. Это студенты Московского государственного университета и Санкт-Петербургского государственного университета. Študenti Moskovske univerze, ki so sodelovali pri prevodu, so Olga Čufistova, ki me tako lepo tolmači sedaj tule. Študentka Veronika Starkova. Študentka Marija Kormašova. In študent Vladimir Šatin. Zelo sem pa vesel, da je danes z nami v Moskvi tudi študentka iz Sankt-Peterburga, in sicer Sofija Tokarevskih. Tam je pa prevajala tudi njena kolegica, ki pa se danes žal ni mogla udeležiti tega srečanja, in sicer Margarita Baranova. Velika, velika hvala pa tudi drugim, torej mentorjem, ki so bdeli nad temi prevodi, in sicer sta to v Moskvi bili profesorica Olga Sergejevna Plotnikova in profesorica Nadežda Nikolajevna Starikova. V Sankt Peterburgu pa profesorica Ana Bodrova, ki je danes tudi z nami. Из Московского государственного университета в этом проекте принимали участие Ольга Чуфистова, Вероника Старкова, Мария Кармашова и Владимир Шатин.
Я очень также рад, что в Москву сегодня смогла приехать студентка Санкт-Петербургского государственного университета Софья Токаревских. Также ей помогала ее коллега Маргарита Баранова, которая сегодня, к сожалению, не смогла приехать. А также я хотела бы выразить благодарность всем менторам, преподавателям, которые помогали при редактуре этих текстов. В МГУ это Ольга Сергеевна Плотникова и Надежда Николаевна Старикова. В Санкт-Петербурге это Анна Бодрова. Še enkrat prav lepa hvala vsem in potem rezultat je tukaj, kot sem povedal, 21 tujih jezikov, ruščina tudi. In sedaj bi predal besedo kar, torej, glavnim igralcem, ki so tudi pripomogli, torej delček, torej, da, je tudi, da so tudi ruska, torej, Cankarjeva besedila v ruščini v tej antologiji. In jim predajam besedo, vsak bo povedal nekaj malega o, o samem prevajanju, o vtisih in potem slišali bomo tudi delčke nekaterih izmed besed, torej delčke besedil, ki so jih študentje prevajali. Еще раз спасибо всем, а теперь я передаю слово студентам, которые занимались переводами. Они немного расскажут о своем опыте и прочитают отрывки из своих переводов. Да, добрый вечер. Меня зовут Вероника Старкова, и я хотела бы немножко сначала рассказать вообще об истории. Я очень благодарна Люблянскому университету и всем, кто организовал эту антологию и переводы, потому что было очень интересно. Когда мы летом поехали, я поехала на семинар славянского языка, литературы и культуры в Любляну, то очень много моих знакомых, моих друзей, которые тоже поехали туда, они тоже переводили из разных стран. Из Чехии, из Словакии, из Польши. Очень многие ребята тоже рассказывали мне о том, как они переводили. И, в общем-то, была такая тема очень интересная. И вот когда уже вышла антология, я потом уже поняла, как, почему я на самом деле выбрала тот отрывок небольшой, который я переводила. Я переводила отрывок из виньеток Цанкара. Вообще, что такое виньетки, наверное, знаете. Это такой орнамент, который, в общем-то, делается для, ну, говоря современным языком, для дизайна книги. И мне кажется, то, что вот в этом названии виньетки Цанкар вложил очень много глубокого смысла, потому что он попытался в очень коротких, маленьких рассказах выразить то, что, в общем-то, было очень важно. То есть он писал между строк. Вот. И я бы хотела зачитать маленький отрывок из как раз-таки его произведения, из его виньеток о человеке, который потерял убеждение. Сюжет таков, то, что человек потерял, внезапно вдруг жил человек и потерял убеждение. Да, спасибо, Оль. И вот однажды он приходит в редакцию и пытается с помощью редактора найти свое убеждение. Сейчас прочитаю маленький отрывок. И вот происходит разговор между редактором и как раз-таки вот этим человеком, который его потерял. Его спрашивает редактор, что это такое убеждение? Этот человек ему отвечает: «Но этого я не могу вам объяснить, господин редактор. Правда, не могу. Я не изучал логики и потому не умею давать определения. Убеждение, убеждение — это настолько непонятная вещь. У людей она есть, когда она им нужна. Господин Помпилий Стреха говорит, что оно вышло из моды, и мой друг Симпроний даже называет его смешным ископаемым. Мое, например, было переплетено зеленой кожей, тогда как убеждение Симпрония только сбрюшировано. У некоторых только обложки, такие очень красивые обложки. У профессора Панкратия мулы даже с золотой отделкой. И все равно это только обложка». Вот и просто смотришь вот этот маленький отрывок и уже понимаешь, что в таких маленьких словах заключена очень глубокая мысль. Ну, конечно, эта традиция Гоголя, традиция Чехова очень ярко отразилась как раз-таки вот в этом произведении.
Еще раз большое спасибо за такую возможность. Я передаю слово Маше Кармышовой. Спасибо. Я в свою очередь передам Оле, потому что... Добрый вечер, меня зовут Ольга Чуфистова. Для этой антологии я переводила три текста. Первый — это статья доктора Моицы Смолей о языковой структуре произведений Цанкара. Статья под названием «Язык произведений Ивана Цанкара». В этой статье исследовательница подчеркивает, что с помощью различных стилистических особенностей писатель выражает не только какой-то эстетический компонент, но и прежде всего смысловой. Второй текст, который я переводила, это отрывок из драмы «Холопы». Отрывок из второго акта этой драмы, в котором происходит разговор между Ернеем, главным героем, директором школы, в которой он работает, и настоятелем, в котором в этом разговоре последние пытаются Ернея убедить отказаться от своих убеждений, от намерений создать просветительское общество среди крестьян и рабочих. И в этой драме автор подчеркивает, насколько важна роль интеллигенции, что интеллигенция должна быть рядом с народом, помогать народу бороться за справедливое общество. И, наконец, третий отрывок — это отрывок из романа «Чужие», идея которого — это... Славянская художественная интеллигенция, которая теряет связь с родиной. И автор подчеркивает, что потеря этой связи с родиной, она ведет к духовному распаду. Я хотела бы зачитать вот этот отрывок, который я переводила. «Внизу, будто прямо под их ногами, сверкал ослепительно белый город, стая голубей. Колокольня францисканской церкви сияла на солнце, горела чистым золотом. Равнина постепенно тонула во мраке, а вдали, на востоке, по холмам разливался мягкий свет, длинной полосой отражаясь в равнине. Но тени простирались все дальше и все выше, и халчные руки тянулись к золоту. Нежное чувство появилось в душе Сливера. Любовь к этой удивительной земле, та сильная, великая любовь, которая, одаривая других, сама воспринимает это как награду. Его охватило радостное сознание, что он богат и силен, что он может дарить щедро, от всего сердца. Еще недавно, несколько месяцев назад, он был лишь как лист на ветру, чужой везде, куда бы ни занесли его робкие шаги. Сегодня он знал, что стоит на своей родной земле твердо, словно врос в нее обеими ногами, и что именно он и есть суть этой земли». Спасибо. Ну, здравствуйте еще раз. И я расскажу немного о своем переводе. Ну, наверное, сначала скажу, что это был мой второй опыт уже перевода из Цанкара. И первый был чуть больше года назад для конкурса, который проводил тоже Центр славянских культур. И я переводила отрывок из стихотворения «Эротика». Для данной антологии я выбрала для своего перевода отрывок из романа «Накланцу», «Изгнанники». В моем переводе название романа звучит как «Накруче», что отличается от перевода, который был сделан ранее, в 1981 году, Евгенией Ивановной Рябовой в двухтомнике. И почему я решила поменять как-то это название? Мне казалось, что в романе есть еще мощный символистский пласт, и мне хотелось как-то это подчеркнуть, потому что его социальная сторона уже была подчеркнута и описана в переводе, который был сделан ранее. И «Накруче», как мне казалось, хорошо коллерирует с романтической и символистской природой романа, и это «Круче», куда изгнана Франска и это общество, соотносится с эпизодом в начале романа, когда Франска бежит, такая, не знаю, одинокая, как романтический герой. Можно тут приблизить какой-нибудь и немецкий реализм с эпизодами о художнике в романе, бежит за этим возом, который убегает от нее быстрее и быстрее. Вот, и я позволю себе зачитать отрывок, который я переводила, часть отрывка. «Изгнанники». Миховы переехали на кручу, с которой обшарпанные лачуги мрачно и завистливо смотрели на белые здания. Здесь, на окраине, обитали многие из тех, кто раньше жил внизу, в красивых домах.
Теперь же они скрывались во тьме и боролись за свою жизнь. Это был страшный бой. Щеки вваливались, потухшие глаза недоверчиво глядели, словно из глубоких ям, и с ужасом ожидали последнего удара судьбы, когда приблизится голый, отвратительный и беспощадный голод. То была большая семья. Общая беда согнала их в эту тесную ограду, и между ними не осталось никаких тайн. Жизнь их была одинакова, лица схожи, и говорили они хотя и на разный манер, но об одном и том же. О страшной нужде. Разорившиеся ремесленники, крестьяне, потерявшие дом и землю, пьяницы, не способные уже никакому делу, и с нетерпением ждавшие момента, когда они, наконец, и сдохнут, как скотина в канаве под забором. Все они скрывались здесь, на круче, в этих приземистых лачугах с низкими окнами и соломенными крышами. Дорога сюда велась по каменистому оврагу, по обеим сторонам от него раскинулись невысокие пустынные холмы, покрытые какой-то бесплодной порослью и усыпанные белыми камнями, так что издали это напоминало огромное кладбище. И второй отрывок, который я переводила, это «Белая хризантема». Ну, этот отрывок был совсем маленький, он иллюстрирует борьбу Ивана Цанкара с клерикальской и католической критикой того периода времени. Он очень короткий, поэтому я тоже его зачитаю. «А что у тебя за работа?» «Я художник». «Нет, я имею в виду, какая у тебя профессия?» «Ну, художник. Я просто художник. А, вот оно что. Вытянутое лицо и ни следа былого уважения». Вот так. Я в конце, потому что у меня большой... хорошо. Роман впервые был переведен в 61-м году. И это маленькое издание, оно здесь на выставке. Я просто сегодня принесла эту книжечку. Я принесла сегодня эту книжечку для выставки. И там вот Евгения Ивановна первый раз как бы напечатала свое вступление. В 81-м году это было повторено уже. Просто запомните. Не-не, это просто замечание вам, так сказать, чтобы вы знали. Хорошо, спасибо. Пожалуйста. Можно тоже один вопрос? Я взяла микрофон. А вот по поводу перевода названия. А вам вы встречалось название «На крутой дороге»? Вот к вам вопрос. Вот роман «На Кранцу», да, вы сказали, решили переводить на, как роман «Как на круче», потому что вам не понравилось название. Нет, не то, что мне не понравилось. Я считаю, что переводы должны делаться многократно. И, может быть, да. Новый перевод, он открывает новый смысл. Ага. И в этом значении я хотела уточнить, что именно я поменяла название не потому, что я как-то спорю с этим прекрасным переводом, или не потому, что он мне не нравится, а потому что каждый новый перевод открывает какой-то смысл новый и возможность, может быть, для большего исследования. И мне хотелось исследовать это не с какой-то социальной стороны, а, может быть, больше вот символической, романтической. Это третий, не второй вариант названия. Просто новое направление дает свою интерпретацию. Я хотела сказать, что вот существует еще один перевод. Нет, я не слышала его, к сожалению. Мария Ильинична Рыжова предложила такое название. Вот как вам кажется? Вот вы думали над этим. Но у меня просто вопрос к вам, как переводчица. Вот чем лучше, вот почему «На круче», вот как вот если бы вам предложили перевести роман как «На крутой дороге», как бы, что бы вы сказали? Ну да, может быть. Ну, на крутой дороге, возможно, не так мне нравится, потому что я все-таки видела Вырхнику, и, может быть, там крутая дорога, она не так автобиографична. А тут мне нравится еще сочетание, что круче. Ну, не знаю, может быть, так. С другой стороны, мне кажется, крутая дорога для меня звучит лучше, потому что я все-таки учусь на филолога-русиста, и это коллерирует с романтической традицией все-таки русской литературы. Мне кажется, больше, чем на круче. Это проза 30-х годов, не знаю, Адоевский или что-нибудь в этом роде. Ну, если бы я знала, наверное, про крутую дорогу, я бы подумала. Но я не знала, но поэтому на круче. А вы не смотрели, как это переведено в других языках? Нет. Как названо? Потому что обычно же смотрят еще на это. Обязательно. Ну вот, нет, к сожалению. Я переводила только вот «Изгнанников». Если бы, наверное, переводила все отрывки из этого романа, тогда бы я, наверное, получше с этим ознакомилась. Да молодец, ты все равно. Браво. Да. Спасибо. Браво, да, здравствуйте, теперь буду я, зовут меня Владимир Шатин, и вот сегодня мы слышали вообще о разных аспектах творчества Ивана Цанкара, то есть мы слышали о драматургии, о прозе, о романах, о прозе в том числе о романах, о поэзии, но дело в том, что
публицистическое творчество Ивана Цанкара, оно как бы сопутствовало всем вот этим вот видам его творчества, и оно растягивается по всему периоду его активной деятельности. Вот. И вообще принимало оно разные образы, то есть это могла быть и эссеистика, и какая-то, возможно, более близкая к литературоведению критика, публицистика, и в том числе какие-то публичные выступления. И почему я выбрал, собственно, вот тот текст, который я выбрал, «Славянский народ и славянская культура», потому что, ну, когда на него смотришь, сразу видно, что он очень, ну, так красиво риторически организован. То есть вот эти вот повторения, периоды, именно поэтому я хотел бы его зачитать целиком, и поэтому я не буду еще долго говорить. Вот, именно поэтому я его выбрал. И в этом, наверное, особенность этого текста, потому что видно, что его создал человек не просто увлеченный какой-то идеей, но человек, который знает какую-то идею облечь в какие-то красивые формы, которые будут еще более активно действовать на ту публику, которая будет слушать. Да, и если речь идет о публике, то выступление это состоялось в 1907 году в Трсте или в Триесте, который, ну, долгое время был одним из самых крупных портов Австро-Венгрии, а порой он был единственным портом Австро-Венгрии, и в то же время в том регионе всегда присутствовали славянцы, приморцы. И, ну, вообще для многих славянцев Трст, как портовый город, был местом, где можно было много и быстро заработать. И там, в общем, было много славянцев рабочих. Вот перед ними и выступал Иван Цанкар в 1907 году, когда он участвовал в предвыборной борьбе от социально-демократической партии. И вот с каким текстом он выступал. «Дорогие слушатели, сейчас в вихре предвыборной борьбы дел много, а времени мало. Потому простите, если лекция эта окажется не столь основательной и совершенной, сколь бы и следовало быть, когда речь заходит о таком важном предмете. Считайте ее лишь наброском. Быть может и неудачным, но работы более основательной и объемной. Мне, впрочем, кажется, что именно сейчас, именно в это неспокойное время, необходимо поговорить о славянском народе и о славянской культуре. Ведь сегодня, как никогда ранее, раздается столько проповедей, столько болтовни, подчас пустой, о народе и о народности, о культуре и о национальной самобытности. Немало лет прошло с тех пор, как я взялся за перо. За эти годы мне довелось выслушать множество едких упреков, строгих выговоров и, что особенно горько, немало глупой похвалы. Но всякому упреку, всякому выговору и всякой похвале сопутствовала песня, с которой я так свыкся, что ее следовало бы записать и на моем надгробии. Это не для народа. Тебя читает пара людей. Ради пары людей ты страдаешь. Ради пары людей ты всю жизнь не доедал. Ведь народ тебя не понимает. Он не знаком с твоим творчеством. Ты для него чужой, чужой в его жизни. Вот что происходило со мной, да и остальным было не лучше. В Любляне в театре дают прекрасный современный или даже классический спектакль. И уже на следующее утро по всему городу разносится милая песня. Это не для народа. Нашему народу такое не нравится. Наш народ еще не созрел. Не предлагайте нашему народу пирожных. Он и к каше-то никак не привыкнет. И действительно. И современная и классическая драма с позором покидают сцену. На нее выходит свое, доморощенное искусство. На лбу у него девиз. Накося. Выкусите. Вот что происходит с театром. Да и в остальном не лучше. В Любляне проходят выставки славянских живописцев и скульпторов. Ни одна живая душа не станет отрицать, что их творения великолепны и безупречны. Но все люблянские колокола мигом затягивают все ту же милую песню. Это не для народа. Наши художники творят не для народа. Они его не знают. А потому и народ их не знает. Так пусть и дальше голодают и мыкаются, как голодали и мыкались до сих пор. Нашему народу искусство не нужно. Он до сих пор прожил без него, так пусть живет без него и во веки веков. И правда. Художники наши собрали свои пожитки, и все до единого, прихватив с собой искусство, сбежали на чужбину. Они проявили благоразумие и поняли, что голодать на чужбине все-таки несколько приятнее, чем дома, где пригоревший суп приправляют насмешками и упреками. Вот что происходит с искусством. Да и с наукой дела обстоят не лучше. Некоторые молодые люди, идеалисты, захотели рассказать народу не только о попе и антихристе, но и указать людям, все еще не прозревшим, путь к знанию и истине. Но и над их головами загудел наш народный гимн. Это не для народа. Примечание. У меня такое подозрение, что все-таки на эту лекцию читал не перед портовыми рабочими славянского производства. В Триесте. То, что это был народный дом, это да, но все-таки я вот
Ну, аудитория, ну, просто в Триесте было довольно много славянской интеллигенции к этому моменту. Потому что текст явно совершенно ориентирован вот, не на, так сказать, аудиторию, просто, просто так. Маленькое примечание. Ну, там просто нам Баштян как раз выдавал... Из кого это было? Из Косса? Да. И... Из которого из двух. Да, да, микрофон. Коссом. Вот я не знаю, из которого Косса, просто... Нет, почему я... Раз уж вопрос, просто я расскажу, почему я пришел к этой мысли. Потому что там было, что главная его мысль как раз была в том, что буржуазия и входящая в нее в интеллигенцию, она на тот момент, то есть она является главным потребителем искусства. Но проблема с точки зрения Цанкара состояла в том, что буржуазия, являясь потребителем этого искусства, она его не понимает. И именно поэтому, как вот, не знаю, в котором из Косов это было, мысль состояла в том, что необходимо освободить искусство от буржуазии и интеллигенции и передать его народу. И именно тогда народ и искусство заживут как бы общей жизнью. Ну и именно поэтому, увидев Штаделовский дом... Ну просто в моем представлении там количество амбалов из порта было явно совершенно минимальное. Да. Tako, torej, najlepša hvala študentom iz Moskve. Torej, kot sem pa že dejal, sta danes z nami in veliko veselje mi je tudi kolegica Ana Bodrova in njena študentka iz Sankt Peterburga. Pa predajam besedo tudi njima, torej najprej bo gospa Bodrova morda kakšno besedo rekla o tem, kako so se lotili prevoda v Peterburgu in potem še Sofija morda prebere tudi kakšen odlomek. Большое спасибо студентам из МГУ. А сейчас я хочу передать слово нашим коллегам из Санкт-Петербурга. Как я уже сказала, сюда приехала Софья Токаревских, которая занималась переводом, и Анна Геннадьевна Бодрова, которая осуществляла редактуру. И хотела бы я передать им слово. Спасибо большое, но я вот буквально два слова скажу. Значит, я хотела бы сказать, что это не первый совместный проект кафедры славянской филологии МГУ и кафедры славянской филологии СПбГУ вот именно в области славянистики. Мы уже работали вместе над проектом «Славянский в кармане». Вот. Но, к сожалению, тогда у нас не было совместной презентации. Вот каждый в своем городе представлял этот проект. Вот мы только, да, совместно переводили. А сегодня, можно сказать, мне очень приятно, что Цанкар нас объединил, и встретились и славянисты Москвы и Петербурга. Хотя, что я хочу сказать, в Петербурге славянистика не изучается как вот главная дисциплина, как основной предмет. То есть у нас славянский изучается как второй славянский. Вот, поэтому я особенно рада, что как студентки, две студентки согласились переводить тексты Цанкара. Конечно, перед ними стояла очень сложная задача, им пришлось вступить, можно сказать, в диалог с предшественниками, с предшествующими, которые уже сделали переводы. То есть... Ну, действительно, очень приятно, что эти переводы были сделаны. Вот, хочу, конечно, похвастаться. Мне очень приятно, что вот, студентка Рита Баранова перевела два стихотворения Цанкара из «Эротики». Это все-таки архисложная задача, конечно, переводить стихи. Вот, ну, а сейчас я предоставляю слово Софье Токаревских. Спасибо. Я, кроме прочего, переводила «Обитель Марии Заступницы», и очень этому рада, потому что это, наверное, мое любимое произведение у Цанкара, и особенно четвертую главу, потому что, когда я читала «Обитель Марии Заступницы», Анна Геннадьевна обратила мое внимание на то, что в переводах была сделана ошибка. Это глава про... В оригинале была сделана ошибка, из-за которой были ошибки в переводе. Вот. И это глава про то, как в
приют для девочек принесли канарейку, и из-за того, что в оригинале канарчик мужского рода, и из-за того, что там идет разговор о том, какого пола канарейка, очень сложно потом строить повествование и выбирать, в каком роде говорить об этой птице. Вот, так что я бы хотела прочитать мой вариант, потому что, например, в переводе Янка Лаврина там в итоге решили, что канарейка самка, у Майи Рыжовой в итоге решили, что не самка. Вот, и... Самец, да, самец, вот, а в моем переводе не самка. Так, читаю. Принесли канарейку. Она была еще маленькая и глупая, постоянно всего пугалась и совсем еще не пела. «Это самка», — решила Павла. «Какая же самка?» — возразила Лоська. «Я ведь уже посмотрела». «А как узнать, что это не самка?» — спросила мальчи. «Сзади раздуть перья и посмотреть. Погоди, я покажу». Клетка стояла на столе, Лоська открыла дверцу, однако канарейка пищала и жалобно чирикала, будто молила о пощаде. «Ну, отпусти его, пускай тогда будет не самка», — сдалась Павла. «Не надо его тревожить, он заболеет». Сестра Цицилия повесила клетку на стену у окна прямо возле кровати мальчи, так что брызги летели на ее постель и лицо, когда птенец умывался. «Эй, Ханзик, зачем ты на меня брызгаешь?» — смеялась мальчи, и все завидовали, что он брызгает на нее и что она с ним разговаривает. Ханзик учился. Он разглядывал комнату живыми черными глазами, будто наблюдал и удивлялся. И чем больше он наблюдал, тем меньше боялся. Если приближалась рука, маленькая рука Резики или мальчи, он сначала уворачивался и глядел настороженно. Потом медленно вытягивал шейку, открывал клювик, и в глазах его загорался какой-то враждебный свет. Он все больше вытягивал шейку, перья на шее и голове взъерошивались и топорщились. Он махал крыльями сначала потихоньку, потом все быстрее, и резкий хриплый крик вырывался из тонкого горлышка, будто ножом царапали по стеклу. «Ты чего злишься, Ханзик?» — возмущалась мальчи. «Видишь же, я даю тебе воду. Разве ты не хочешь воды?» Вот. Да. Надо было поставить тенца канарейки, и тогда все было бы супер. Ну, были... Ну, у меня были разные варианты, как это все устроить, но вот такой окончательный вариант. Вот, спасибо. Прочитали еще стишок, поскольку стихов у нас не было сегодня. Хорошо. В питерском варианте. Так. Можно я второй прочитаю, не первый? Так, значит, перевод Маргариты Барановой. «Не вставай, не вставай. Ах, как же, мой Бог, губы дрожат похотливо, трепещет в объятиях тело твое, от хлада лицо твое бело. Ты, моя страсть, к чему этот страх? К чему же больная стыдливость в глазах, в смотрящих на вход непрестанно? Я слышу внизу незнакомца шаги, в полночный час неспокойный. Дерево ломится с ветром в окно, дождь заливает потоком стекло, в двери стучит непогода. Но не вставай, не страшись, за дверью нет ни души. Сын твой в ясельках мирно уж спит, муж твой в трактире уж пьяный лежит». Ste videli, kaj nastane, ko se moči združijo in potem takole nastane kar tak lep zaključek, lep večer. Jutri bi vse najlepše povabil, da naredimo še eno piko na i v zvezi z Ivanom Cankarjem, in sicer ob 18:30 si boste lahko ogledali dokumentarni film, igrano dokumentarni film Cankar. Z angleškimi podnapisi bo sicer, ampak vsi prav lepo vabljeni, torej na Center slovanskih kultur jutri ob 18:30. Вот у нас получился очень хороший вечер, по-моему. А завтра я приглашаю вас всех. Мы будем смотреть 6:30 художественно-документальный фильм «Цанкар».
Я зараз із серця ще енкрат усім судолюючим при тим проєкту право іскрено захвалюєм також студентам, кот студі професорицам, ки са данес з нами. Ін верямем, да є біла то ена красна іскушня ін корак к тему, да босте торей представляли Словенію кот превайавці туди уметностних беседіл. Я еще раз выражаю благодарность всем, кто сегодня здесь собрался, всем, кто принимал участие в переводе этой антологии, и студентам, и преподавателям университетов. И я думаю, что это прекрасный опыт для вас, и надеюсь, что это будет некий шаг к вашей работе переводчиков художественных произведений. Hvala lepa za pozornost. Še enkrat najlepša hvala centru in gospe Juli Sozini. Спасибо за внимание. Еще раз спасибо центру и лично Юлии Созин. А я хочу поблагодарить Боштин вас за вашу такую преданность своей профессии, упорство. Действительно, это очень большой труд. И передавайте, пожалуйста, наши поздравления в Любляну и госпоже Алозии Зупан Сосич и ее коллегам. И действительно, надеюсь, мы все сможем это посмотреть, полистать. Книга, я знаю, вышла только что, вы ее привезли, мы ее еще не видели. А я, соответственно, да, я обязательно... Я еще хотела обратить ваше внимание на выставки, которые вокруг нас. В первую очередь, это выставка произведений самого Ивана Цанкара и литературы о нем вот на этих стеллажах на разных языках мира. И выставку визуальную, предоставляющую наследие замечательного словенского архитектора. Ну, собственно, он шире, чем словенский, он европейский, наверное, уже и действительно уникальная такая личность в истории архитектуры. Ёжа Плечника, и также вот фотографии, прекрасные фотографии самой Словении. Я благодарю... Мы прям четко, вовремя. Я благодарю посольство Словении, которое неизменно поддерживает проекты Центра славянских культур. Я благодарю Московский государственный университет, кафедру в лице Ольги Сергеевны Плотниковой и Надежды Николаевны Стариковой. Я благодарю Институт славяноведения, который очень много дает нашему центру именно в таком интеллектуальном плане. И еще, да, пожалуйста. Благодарю вам, Юлия Созина и Центр славянских культур, что за этот замечательный вечер и открытие месяца Словении. Надлевала вам у словенщини, кар со словенщина зало лепо слиши. Хвала, Боштиан. Захвала би се Боштиану и усем професорицам за та проект, предсем па туди студентам. И моје прошање е наследње. Али вас занима Озерма, кај се желите напреј превајат? Се желите напреваат лепословје, се желите преваат филме, се желите преваат отрошку литературу, имате какшнега последнега автора, жив мислих, могуќе туди стрип, кер мамо рауно издаја от трих занимивих стрипов за отроке и за... Се, то би било, тут би лахко би зло занимив проект. Хвала. Ну... У меня пока есть опыт только перевода художественной литературы, поэтому хотелось бы попробовать все. У меня есть опыт художественный, да, как и Оли, и еще, ну, мы тоже вместе с Олей переводили также статьи. Не считается, Оля говорит. Но мне бы хотелось бы, да, еще что-нибудь попробовать, ну, более в таких более широких масштабах, возможно. Ну, я думаю, что я тоже за художественную, потому что
Ну, мне кажется, всегда это особенно интересно. И если бы вышла какая-нибудь подобная антология современных славянских авторов, которые, там, не знаю, включают Янчаря, Жабота и кого-нибудь такого, то было бы здорово, я бы с радостью попробовала перевести что-нибудь из этого. Я бы лично с удовольствием занялась переводом славянских писательниц, начиная от Зовки Кведра. Ну, что касается моего опыта, он примерно такой же, как у всех остальных, но мне кажется, вот с чисто лингвистической точки зрения очень интересен стрип, и как раз с той точки зрения, о которой сегодня говорили, что у нас, в принципе, такого нет, и потому это было бы интересно попробовать, поскольку у нас, ну, совершенно другое соотношение между официальным и разговорным стилями языка, но это, мне кажется, сложно и интересно. Детские комиксы в советское время существовали в двух журналах – «Костре» и «Мурзилке». Более того, в «Костре» и в «Мурзилке» выходили романы в комиксах детских советских писателей. 60-е, 70-е годы. Больше такого опыта не было. Ну что, ура! Да, ура!